Вечер выдался холодным и ветреным, дождь моросил над городом, превращая улицы в скользкие реки света и тени. Анна возвращалась домой с работы, держа в руках сумку с продуктами, когда ее внимание привлек тихий звук, похожий на слабый плач. Она остановилась, прислушалась и пошла за этим звуком, не понимая, откуда он доносится. За мусорными баками у старого подъезда она заметила картонную коробку, накрытую тряпкой. Сердце ее сжалось, в коробке лежал младенец. Крошечное существо, завернутое в тонкое одеяльце, дрожало от холода и плакало так тихо, будто уже не верила, что его услышат. Анна упала на колени, осторожно приподняла сверток и встретилась с глазами младенца, большими, серыми и такими беззащитными. Она почувствовала, как что-то перевернулось внутри нее. Ей самой было всего 25, у нее не было ни мужа, ни детей, но в этот миг она поняла, пройти мимо невозможно. Она прижала малыша к груди, стараясь согреть, и торопливо побежала домой. Всю дорогу ее преследовала мысль, кто мог так поступить. Как можно оставить ребенка одному под дождем? Но ответы на эти вопросы были не важны, сейчас важен был только этот крохотный человечек. В своей небольшой квартире Анна разложила одеяло, включила обогреватель и уложила ребенка на диван. Она дала ему молочной смеси, которую когда-то покупала для соседской девочки, и малыш, пососав бутылочку, успокоился, засыпая на ее руках. Анна смотрела на него и понимала, он уже стал частью ее жизни. На следующий день она пошла в органы опеки. Долгие часы объяснений, вопросы чиновников, проверки ее квартиры, все это не пугало ее. Внутри Анны жила твердая уверенность, она сделает все, чтобы этот ребенок не оказался снова один. И через несколько месяцев, пройдя через все процедуры, она официально усыновила малыша. Мальчика она назвала Артем, его улыбка стала ее утренним солнцем, его первые шаги – настоящим чудом, его смех – самой дорогой музыкой. Анна работала, брала подработки, экономила на себе, но старалась, чтобы у сына было все необходимое. Иногда ей приходилось непросто, но ни разу она не пожалела о своем решении. Годы шли, Артем рос любознательным, добрым и умным мальчиком. В детском саду он сразу стал любимчиком воспитателей, в школе показывал хорошие успехи. Он очень любил рисовать и мечтал стать архитектором. Анна гордилась им и каждый день благодарила судьбу за то, что когда-то услышала тот тихий плач под дождем. Но вместе с радостью ее сердце всегда тревожила тень. Она знала, у Артема где-то есть настоящие родители. Он был найден не случайно, его кто-то оставил, и однажды, возможно, прошлое постучит в их двери. Но Анна старалась не думать об этом. Она была ему матерью, настоящей, любящей, готовой на все. Вечерами они вдвоем сидели на кухне, Артем рисовал, а Анна готовила ужин. Иногда он спрашивал: «Мам, а почему у меня нет папы?» Анна улыбалась и отвечала: «Потому что твоя мама сильная и справляется за двоих. Но однажды, может быть, в нашей жизни появится кто-то еще». Она никогда не говорила ему правду. Она боялась его потерять, но в ее сердце жила надежда, когда он вырастет, он поймет и простит ее молчание. Прошло 10 лет с того дождливого вечера. Артему исполнилось 11. Он стал высоким, упрямым мальчишкой с живыми глазами и характером, в котором чувствовалась внутренняя сила. В тот вечер они, как всегда, сидели за ужином. Артем показывал новые рисунки, Анна слушала его с улыбкой. И вдруг, громкий стук в дверь. Анна поднялась и пошла открывать, думая, что это, возможно, соседи или почтальон. Но на пороге стоял высокий мужчина в дорогом пальто. Его взгляд был серьезен, в голосе звучала сдержанная решимость. «Добрый вечер, простите, что так поздно. Я ищу женщину, которая 11 лет назад усыновила ребенка, найденного у старого дома». Анна замерла, сердце заколотилось так сильно, что ей стало трудно дышать. Она не знала этого человека, но его слова ударили в самое сердце. Мужчина продолжил, внимательно глядя на нее: «Я его отец». И в этот момент мир Анны пошатнулся. Все то, чего она боялась столько лет, вдруг оказалось реальностью. Перед ней стоял человек, который мог забрать у нее самое дорогое.
Но что он скажет дальше, Анна еще не знала. Анна стояла на пороге, крепко держась за дверную ручку, будто она была ее единственной опорой. Мужчина напротив выглядел уверенно, но в его глазах пряталась боль, та самая, которую невозможно подделать. Он не сводил с нее взгляда, словно боялся, что она захлопнет дверь и исчезнет вместе с его прошлым. «Простите», Анна попыталась заговорить, но голос предательски дрогнул. «Вы кто?» «Мое имя Максим Орлов», — произнес он негромко, но четко. «Я миллиардер, владелец строительной корпорации. Но сейчас это не важно. Важно другое, тот ребенок, которого вы усыновили, он мой сын». Эти слова эхом ударили по сердцу Анны. Она невольно шагнула назад, будто боялась, что реальность сметет ее, как буря. «У вас ошибка», — выдавила она, чувствуя, как к горлу подступает комитет, «этот мальчик мой. Я растила его, кормила, не спала ночами, когда он болел. Я мама». Максим сжал кулаки, но его голос не стал жестким. В нем слышалась горечь. «Я не хочу отнимать его у вас. Я только хочу знать его. Поверьте, это не так просто объяснить». Анна колебалась, но воспитанная в ней человечность взяла верховье. Она отступила и впустила мужчину в квартиру. Он прошел внутрь, осмотрел уютную, пусть и скромную обстановку, и его лицо немного смягчилось. На столе стояли рисунки Артема, аккуратно разложенные цветные карандаши, кружки с чаем. Все дышало теплом и настоящим домом. «Сядьте», — тихо сказала Анна, садясь напротив него, «объясните». Максим провел рукой по лицу, будто стирая годы молчания. 11 лет назад я был совсем другим человеком, начал он, молодым, амбициозным, но абсолютно глупым. Я встречался с девушкой, Катей. Она была добрая, нежная, но из простой семьи. Моей матери она не понравилась. У меня тогда не хватило смелости пойти против семьи. Я думал только о бизнесе, о будущем, о том, как доказать всем, что я достоин. И когда Катя забеременела, я оттолкнул ее. Анна сжала губы. В ее сердце поднималась волна возмущения, но она молчала. «Я узнал, что у нее родился ребенок», — продолжал Максим, «но я тогда был уверен, что ребенок — это помеха. Мы ссорились, я все больше отдалялся. Потом я уехал за границу по делам. А когда вернулся, Катя исчезла. Никто не знал, где она. Я думал, что она уехала к родственникам. И только год назад я узнал правду, она умерла вскоре после родов. У нее не было никого, кроме меня, и я бросил ее». Максим сделал паузу, его руки дрожали. «Я искал ребенка», – прошептал он, и только недавно выяснил, что его нашли в коробке у подъезда. Это был Артем, мой сын. Анна сидела, стиснув пальцы. Она не могла поверить, что этот мужчина, богатый и влиятельный, оказался так близок к ее сыну. Но самое страшное было другое, он имел право. Закон, кровь, все было на его стороне. «Почему вы пришли только сейчас?» В ее голосе звучала боль. «Где вы были, когда он плакал от температуры? Когда я ночами сидела рядом с его кроватью? Когда я работала на 2 работах, чтобы купить ему учебники? Где вы были все эти годы?» Максим опустил голову. Его гордое лицо вдруг стало уязвимым. «Я виноват. Я все знаю, и ничто не изменит прошлого. Но позвольте мне хотя бы теперь быть рядом». Анна хотела возразить, но в этот момент дверь в комнату открылась, и на пороге появился Артем. Он тер глаза, видно было, что мальчик только что проснулся. «Мам, кто это?» – спросил он сонно. Анна замерла, сердце забилось так громко, что, казалось, его услышат оба. Она взглянула на Максима, и тот впервые за вечер улыбнулся, искренне, тепло. В его глазах появилось сияние, которого не было прежде. «Здравствуй, Артем», – произнес он мягко, – «я друг твоей мамы». Мальчик посмотрел на него внимательно, словно пытался прочитать что-то за его словами, но потом пожал плечами и вернулся в комнату. Анна перевела взгляд на Максима. «Если вы думаете, что можете просто так войти в его жизнь и все разрушить, вы ошибаетесь. Он не знает правды, для него я мама, и я не позволю никому этого отнять». «Я и не хочу отнимать», – поспешно сказал Максим, – «пусть он останется с вами. Но позвольте мне быть рядом. Хоть дядей, хоть другом, я готов все делать постепенно.
Я просто хочу, чтобы он знал, у него есть отец. Эти слова задели Анну. В ней боролись две силы – страх потерять сына и понимание, что мальчику действительно важно знать правду о своих корнях. Она вспомнила, как Артем иногда грустно спрашивал о папе. Она отвечала уклончиво, но в глубине души знала, однажды придется открыть правду. Максим продолжал говорить, его голос был полон искренности. «Я могу помочь вам, я вижу, как вы заботитесь о нем, какой уют вы создали. Вы замечательная мать, но я могу дать ему больше, образование, будущее, защиту. Я не прошу у вас ничего, кроме одного шанса». Анна сидела, молчала и чувствовала, как ее сердце разрывается на части. Она вспомнила, как прижимала малыша к груди в ту ночь под дождем, как клялась никогда его не отпускать. Но теперь перед ней стоял человек, который тоже имел на него право, не только по крови, но и по совести. «Я подумаю», — наконец произнесла она, — «но только одно условие, никакой правды без моего согласия». «Он еще маленький», — Максим кивнул, — «я обещаю, все будет так, как вы решите». Он встал, поблагодарил ее и вышел, оставив Анну одну со своими мыслями. Она закрыла дверь и прислонилась к ней спиной, чувствуя, как по щекам катятся слезы. Теперь ее жизнь уже никогда не будет прежней. В их мир вошел человек, который мог все изменить. И впереди ее ждали самые трудные решения. Анна не могла уснуть той ночью. Она ворочалась в постели, слушала ровное дыхание Артема за стеной и пыталась найти ответ на мучивший ее вопрос, как сказать сыну правду. Нужно ли вообще говорить сейчас? Или лучше скрывать до последнего, пока он не станет взрослым? Но в глубине души она знала, скрывать вечно невозможно. На следующий день Максим снова появился у их двери. На этот раз он пришел с букетом полевых цветов, простым, скромным, но очень трогательным. Артем открыл дверь сам и удивленно посмотрел на мужчину. «Привет», — сказал Максим, улыбнувшись, — «можно войти?» Артем обернулся к матери, и та, сжав губы, кивнула. Вечер прошел на удивление спокойно. Максим сидел за столом, слушал рассказы мальчика о школе, о его увлечениях. Он восхищался рисунками, которые Артем показал с гордостью, задавал вопросы. Артем сначала настороженно относился к гостю, но постепенно начал улыбаться, отвечать и даже смеяться. Впервые Анна увидела, что в их доме звучит смех, который она не могла подарить сыну, смех ребенка рядом с мужчиной. «Мам, а дядя Максим может прийти еще?» – спросил Артем перед сном. Анна сжала сердце и ответила: «Если у него будет время». В следующие недели Максим стал приходить все чаще. Иногда он забирал Артема из школы, иногда они вместе гуляли в парке. Максим рассказывал мальчику истории о путешествиях, показывал фотографии зданий, которые построила его компания. Артем слушал с восхищением и все чаще спрашивал: «Мам, а почему у меня раньше не было такого друга?» Анна старалась уходить от прямого ответа, но ее душу терзали сомнения. Она видела, как сын тянется к Максиму, как между ними рождается связь. И вместе с радостью в ее сердце рос страх, а что если однажды Максим решит забрать его? Однажды вечером, когда Артем уже спал, Анна тихо сказала: «Вы делаете его счастливым, но я боюсь, что вы захотите большего». Максим долго молчал, потом сказал: «Я понимаю ваш страх, но я дал слово, я не заберу его у вас. Вы для него мать, и никто этого не изменит. Но он имеет право знать правду». Эти слова были как нож. Анна знала, что он прав. Но решиться было тяжело. Время шло, Артем рос, и с каждым днем его вопросы становились прямее. «Мам, а почему дядя Максим так похож на меня? У нас даже глаза одинаковые. Мам, а почему он всегда так внимательно на меня смотрит? Мам, а может, он мой настоящий папа?» Последний вопрос прозвучал однажды вечером, когда они ужинали втроем. Анна чуть не уронила вилку. Максим застыл, его глаза загорелись, но он удержался от ответа, бросив взгляд на Анну. «Почему ты так думаешь?» – осторожно спросила она. «Просто чувствую», – пожал плечами Артем, – «когда я рядом с ним, мне спокойно. Как будто я его знаю всю жизнь». Анна не смогла сдержать слез. Она поднялась из-за стола и ушла на кухню, пытаясь спрятать эмоции.
Максим последовал за ней. «Он сам чувствует», — сказал он тихо, — «мы не можем вечно прятать от него правду». Анна закрыла лицо руками. «Но как сказать? Я боюсь, что он возненавидит меня». Максим положил ей руку на плечо. «Он никогда не перестанет любить вас. Вы — его мир, но он должен знать». Несколько дней Анна собиралась с силами. И вот однажды вечером она позвала Артема и Максима в гостиную. Мальчик сел напротив, глядя на мать с любопытством. «Сынок», — начала она, голос дрожал, — «я хочу рассказать тебе очень важную вещь. Помни только одно, я люблю тебя больше всего на свете и всегда буду рядом». Артем нахмурился. «Мам, что случилось?» Анна глубоко вдохнула. 11 лет назад я нашла тебя. Ты был крошечным, оставленным на улице. Я взяла тебя домой и стала твоей мамой». Мальчик побледнел, его глаза расширились. «Ты хочешь сказать, я не твой настоящий сын?» Анна прижала его к себе. «Нет, ты мой, ты всегда мой, но у тебя есть отец. И это он, она». Посмотрела на Максима. Артем перевел взгляд на мужчину. Некоторое время он молчал, потом прошептал: «Это правда». Максим кивнул, его голос дрожал. «Да, Артем, я твой отец. Я совершил много ошибок и очень поздно нашел тебя. Но теперь я здесь, и я не уйду, если ты не захочешь». На лице мальчика отразилась целая буря чувств: недоумение, обида, радость, растерянность. Он оттолкнул мать и вскочил. «Вы меня обманывали все это время», — закричал он. «Почему?» Анна разрыдалась. «Я боялась тебя потерять. Я думала, что делаю лучше для тебя». Артем побежал в свою комнату и хлопнул дверью. В квартире воцарилась тяжелая тишина. Максим обнял Анну. «Дайте ему время, это шок, но он умный мальчик, он поймет». Ночь была мучительной. Анна сидела под дверью сына, но он не хотел с ней разговаривать. Утром он вышел мрачный, но спокойный. «Мам, я тебя люблю», — сказал он тихо, — «но я хочу побыть один». Он ушел в школу, а Анна чувствовала, что ее сердце разбито. Прошли недели. Артем избегал разговоров, но все чаще проводил время с Максимом. Мужчина терпеливо завоевывал его доверие, помогал с уроками, учил рисовать здания, рассказывал о детстве. Постепенно мальчик начал открываться. Однажды вечером Артем сказал: «Знаешь, папа», и сам замер, впервые произнеся это слово. Максим не смог сдержать слез. Анна наблюдала за ними издалека. Ей было больно, но вместе с тем она понимала, это правильно. У Артема появился отец, а она все равно останется его мамой. Но в ее душе не исчезал страх. Она знала, впереди будут новые испытания. Ведь Максим был не просто отцом, он был миллиардером, человеком другого мира. И рано или поздно этот мир постучится к ним с еще большей силой. И Анна боялась, что однажды ее маленький уютный мир разрушится окончательно. Жизнь постепенно стала меняться. Максим все чаще проводил время с Артемом, и мальчик привык называть его папой, пусть иногда и с заминкой. Анна наблюдала за этим и старалась радоваться, но в глубине души ее все равно терзали сомнения. Она боялась, что их тихое, скромное счастье окажется слишком хрупким перед лицом мира, в котором жил Максим. Эти опасения подтвердились довольно скоро. Однажды вечером Максим пришел не один. С ним была женщина лет 60, ухоженная, с холодным взглядом и надменной осанкой. Она вошла в квартиру так, словно это было ее собственное владение. Анна сразу поняла, это его мать. «Значит, вот где ты нашел себе новую семью», — произнесла она, осматривая скромный интерьер, в обычной двушке с облупленными стенами. Максим нахмурился. «Мама, я просил тебя быть вежливой». Женщина подняла подбородок. «Вежливой? Я потеряла внука на 11 лет. А теперь выясняется, что он жил здесь». Она бросила взгляд на Анну, полный презрения. «Эта женщина воспитывала моего внука». Анна почувствовала, как внутри все сжалось. Но она не позволила себе показать слабость. «Да», — ответила она твердо, — «и я люблю его больше жизни». «Любовь не заменит ему настоящего будущего», — холодно сказала женщина. «Мальчик — наследник нашей семьи. Ему не место среди бедности». Артем, услышав последние слова, выглянул из комнаты. Он почувствовал напряжение и вышел к взрослым. «Мам, что происходит?»
Анна присела рядом и обняла его. «Все хорошо, сынок, просто мы разговариваем». Но Максим не выдержал. «Мама, хватит, Артем останется здесь, с Анной. Она, его мать, и если ты не готова это принять, лучше уйди». Его мать побледнела, но ничего не сказала и, резко развернувшись, покинула квартиру. Дверь захлопнулась. Анна смотрела на Максима с удивлением. «Вы встали на мою сторону». «Не на вашу», — поправил он мягко, — «на его. Я не позволю никому причинить боль Артему. Даже собственной матери». Эти слова тронули Анну, но тревога не уходила. Она понимала, богатая семья не смирится так легко. И, правда, уже через несколько дней к ней домой пришли люди, юристы, которые вежливо, но настойчиво предлагали ей отказаться, отправив на ребенка в обмен на крупную сумму. Анна выгнала их, чувствуя унижение и злость. Но этот случай заставил ее задуматься, насколько долго она сможет защищать сына от чужого давления. Максим, узнав об этом, был в ярости. «Я все уложу», — сказал он, — «никто не имеет права вмешиваться в вашу жизнь». Он действительно пытался защитить их. Он нанял охрану, стал чаще оставаться у Анны, а вскоре предложил: «Переезжайте ко мне, там вы будете в безопасности». Анна замерла. Его дом – огромный особняк за высоким забором, где каждый шаг под присмотром камер. Это был другой мир, но стоило ли тащить Артема туда? «Я не хочу, чтобы он вырос среди роскоши, думая, что все в жизни достается легко», – ответила она. «Здесь у него друзья, школа, привычный уклад». Максим задумался и согласился. «Хорошо, тогда я буду чаще у вас». Так начался новый этап. Максим все больше становился частью их семьи. Он готовил завтрак вместе с Артемом, помогал делать уроки, иногда даже чинил старую мебель в квартире. Для Анны это было странно, видеть миллиардера, который сидит на кухне в простой футболке и чистит картошку. Но именно в эти моменты она понимала, он не притворяется. Тем не менее, тень над ними не исчезала. Однажды Артем пришел из школы расстроенный. «Мам, ребята узнали, что у меня папа миллиардер. Теперь они дразнят меня золотым мальчиком. Я не хочу быть золотым. Я просто хочу быть собой». Анна прижала его к себе. «Ты и есть собой, сынок. Не слушай никого». Но в тот вечер она долго разговаривала с Максимом. «Ваш мир слишком чужой для нас», — сказала она, — «я боюсь, что он разрушит Артема». Максим опустил глаза. «Я понимаю, но я не могу спрятать, кто я есть. Я лишь хочу, чтобы он знал, у него есть все, чего он захочет. Но главное – это семья». Эти слова звучали искренне, и Анна почувствовала, как ее сердце смягчается. Но на следующий день случилось то, чего она боялась. В дверь снова постучали. На этот раз пришел не юрист и не мать Максима. Это была красивая женщина лет 35, одетая с иголочки. «Здравствуйте», — сказала она с легкой улыбкой, — «я невеста Максима». Анна почувствовала, как земля уходит из-под ног. Женщина прошла внутрь, словно хозяйка. Она внимательно посмотрела на Артема и сказала: «Какой милый мальчик, но вы же понимаете, что его место рядом с настоящим отцом и в настоящей семье». Анна вспыхнула. «Настоящая семья – это та, где есть любовь. И я не позволю никому это разрушить». В этот момент появился Максим. Он резко остановился и нахмурился. «Лена, что ты здесь делаешь?» «Я пришла познакомиться с твоим сыном», – холодно ответила женщина. «Если ты собираешься впустить их в нашу жизнь, я должна знать, с кем мне придется иметь дело». «Тебе не придется», – твердо сказал он, – «потому что никакой свадьбы не будет». Лена побледнела. «Ты не можешь быть серьезен». «Более чем», – отрезал Максим, – «моя семья здесь». Она вышла, громко хлопнув дверью. Анна смотрела на него, не веря своим ушам. «Вы отказались от невесты ради нас». «Я никогда ее не любил», — признался он, — «это был брак по расчету, навязанный матерью. Но теперь у меня есть то, что действительно важно». Анна молчала, чувствуя, как внутри у нее смешиваются страх, благодарность и что-то большее, чего она не решалась назвать. Артем в этот момент подошел к ним и сказал: «Я не хочу ни дворцов, ни богатства. Я хочу, чтобы мы были вместе. Всегда». И Анна поняла, как бы ни было трудно, их семья только крепнет.
Но вместе с тем она знала, настоящее испытание еще впереди. Ведь мир богатства и власти не отпускает так легко, и им придется бороться не только за любовь, но и за право оставаться семьей. Анна чувствовала, что их жизнь превратилась в хрупкий баланс. С одной стороны, ее маленький мир, в котором Артем рос среди любви, простоты и искренности. С другой, огромный, шумный мир Максима, наполненный деньгами, властью и вниманием общества. И чем ближе они становились, тем яснее Анна понимала, рано или поздно эти два мира столкнутся. Так и случилось. Через несколько недель после скандала с бывшей невестой Максима в квартиру Анны снова пришли чужие люди. На этот раз это был мужчина в строгом костюме, представившийся адвокатом семьи Орловых. Он протянул Анне конверт. В нем исковое заявление, холодно сказал он, семья Орловых намерена подать в суд на лишение вас опекунских прав. По их мнению, ребенок должен воспитываться в надлежащих условиях и с родной семьей. Анна почувствовала, как земля уходит из-под ног. Она даже не сразу смогла открыть конверт. Только когда мужчина ушел, ее руки задрожали, и она села прямо на пол, прижимая бумаги к груди. Вечером, когда Максим пришел, она встретила его с горящими глазами. «Это ваша мать. Она решила забрать у меня Артема через суд». Максим был поражен. Он схватил документы, пробежал глазами и побледнел. «Я не знал, клянусь, я не знал. Но это ваша семья», — горько ответила Анна, — «а я для них никто. Просто женщина, которая подняла вашего сына на ноги, когда все остальные отвернулись». Максим опустился на колени рядом с ней. «Анна, я не позволю им это сделать. Я буду бороться вместе с вами». Но впереди их ждала тяжелая борьба. Судебный процесс привлек внимание СМИ. Журналисты осаждали подъезд Анны, задавали вопросы, фотографировали ее и Артема. Газеты и интернет пестрели заголовками «Наследник миллиардера живет в бедности, кто настоящая мать сына Орлова?». Анна чувствовала себя словно в ловушке. Она не хотела, чтобы жизнь ее сына становилась достоянием публики, но остановить это было невозможно. Артем тяжело переживал происходящее. В школе его дразнили не только «золотым мальчиком», но и «подкидышем». Сын приходил домой мрачный, закрывался в комнате и рисовал до поздней ночи. Его рисунки становились все мрачнее, темные здания, одинокие фигуры на пустых улицах. Анна пыталась поговорить с ним, но он отстранялся. Лишь однажды он сказал: «Мам, я не хочу быть причиной ваших ссор. Может, мне правда лучше жить с ними». Эти слова разбили Анну. Она сжала его руки и сквозь слезы сказала: «Никогда так не говори, ты мой сын, и я буду бороться за тебя до последнего». Максим тоже делал все возможное. Он нанял лучших адвокатов, открыто выступал в защиту Анны и говорил журналистам, что именно она подарила его сыну жизнь и будущее. Но чем больше он говорил, тем сильнее сопротивлялась его семья. Его мать не собиралась сдаваться, она считала, что Артем – наследник, и должен быть воспитан по правилам рода Орловых. Однажды Максим привел Анну и Артема в свой дом, чтобы они увидели, в каком мире хотят воспитывать мальчика. Огромный особняк поражал богатством, мраморные лестницы, картины, дорогая мебель. Но в этой роскоши было что-то холодное, пустое. «Здесь нет тепла», — шепнул Артем, прижимаясь к Анне, — «мне не нравится». Анна поняла, он чувствует то же, что и она. Однако суд был беспощаден. В заседаниях звучали слова, от которых сердце Анны сжималось: неподходящие жилищные условия, ограниченные финансовые возможности, отсутствие отца. Адвокаты семьи Орловых представляли ее как женщину, неспособную обеспечить мальчику достойное будущее. Но у Анны было то, чего не могла дать никакая роскошь – любовь. На одном из заседаний она выступила сама. «Я нашла Артема на улице», – сказала она, глядя прямо в глаза судье. «Он был маленьким, замерзшим и никому не нужным. Я взяла его домой, потому что не могла иначе. Я растила его одна, работала ночами, отказывала себе во всем ради него. И я никогда не пожалела. Для меня он сын. Не по крови, но по сердцу». В зале воцарилась тишина. Даже журналисты замолчали, слушая ее дрожащий голос. Максим сидел рядом и впервые за долгое время почувствовал, что уважает кого-то больше, чем самого себя.
Суд не решился лишить Анну прав, но постановил установить совместную опеку. Это означало, что Артем будет жить с матерью, но также обязан проводить время с отцом. Анна восприняла решение с облегчением, но в ее сердце все равно оставалась тревога. Теперь их жизнь окончательно перестала принадлежать только им. Максим же был полон решимости. Он сказал Анне: «Я знаю, это сложно. Но я обещаю, я никогда не предам ни тебя, ни его. Мы вместе справимся». И он сдерживал слово. Вместе они водили Артема на занятия по рисованию, ездили в парки, проводили вечера за настольными играми. Постепенно в доме снова появился смех. Артем перестал бояться и стал счастливее. Но общество не оставляло их в покое. В газетах продолжали обсуждать необычную семью миллиардера. Люди делились на два лагеря, одни восхищались Анной, другие считали ее охотницей за чужим состоянием. Однажды, когда они втроем шли по улице, к ним подошла женщина с ребенком и сказала Анне: «Спасибо вам, вы доказали, что любовь сильнее денег». Анна растерялась, но почувствовала тепло. Она поняла, они с Максимом стали примером для других. Тем не менее, впереди оставались трудности. Максим все чаще задерживался на работе, и в его глазах Анна видела усталость. Он пытался совместить бизнес и семью, но иногда казалось, что этот баланс слишком хрупок. Однажды ночью, когда Артем спал, они сидели на кухне и молчали. Анна вдруг сказала: «Я боюсь, что однажды все рухнет, что твой мир нас поглотит». Максим взял ее за руку. «Мой мир без вас ничего не стоит. Я готов отказаться от всего, лишь бы сохранить вас». В его голосе была такая искренность, что Анна впервые позволила себе поверить: возможно, у них действительно есть будущее. И все же впереди их ждала проверка. Потому что настоящая любовь рождается не в тишине и покое, а в борьбе за счастье, за семью, за право быть вместе, несмотря ни на что. Прошло несколько месяцев после решения суда. Жизнь Анны и Артема постепенно вошла в новое русло, теперь они проводили больше времени вместе с Максимом, но каждый день напоминал, что их история под пристальным вниманием. Репортеры дежурили у подъезда, соседи перешептывались, а коллеги Анны на работе смотрели на нее с интересом, иногда с завистью. Она старалась держаться, но иногда казалось, что силы покидают ее. Самое трудное было объяснять Артему, почему их фотографируют даже тогда, когда они просто идут в магазин. «Мам, а зачем им все это?» – спрашивал мальчик, крепко сжимая ее руку. «Разве они не видят, что мы просто семья?» Анна гладила его по голове и отвечала: «Люди любят обсуждать чужую жизнь. Но самое важное – это то, что мы знаем правду о себе». Максим делал все, чтобы защитить их от давления прессы. Он нанимал охрану, просил журналистов оставить семью в покое, но чем больше он сопротивлялся, тем яростнее становилось внимание к их истории. Для СМИ это был идеальный сюжет: миллиардер, простая женщина и ребенок, который оказался наследником. Однажды на обложке глянцевого журнала вышла статья с громким заголовком: «Анна, золотоискательница или мать-героиня». В статье приводились свидетельства бывших соседей, которые рассказывали, будто Анна всегда мечтала о богатой жизни. Анна читала и не верила своим глазам. Ее словно облили грязью. Она хотела порвать журнал и забыть о нем, но боялась, что Артем случайно увидит. Максим узнал о статье от секретаря и примчался к ней в тот же вечер. Он видел, как она сидит на кухне, опустив голову на руки. «Анна, пожалуйста, не читай эту чепуху. Они не знают тебя, но люди верят», — тихо ответила она, а я устала оправдываться. Он сел рядом и обнял ее. «Хочешь, я подам в суд на них?» Она покачала головой. «Это ничего не изменит. Они напишут новое». Эти слова были правдой. Чем сильнее они пытались бороться, тем больше разгорались слухи. И тогда перед Максимом встал выбор: либо продолжать жизнь, в которой его семья ежедневно подвергается нападкам, либо отступить от своего бизнеса и публичной жизни, чтобы защитить их. Но отказаться от бизнеса было непросто. Его корпорация была как корабль, который держался на нем. Он знал, если он отойдет, многие годы труда будут разрушены. Внутри него начался конфликт. С одной стороны, он хотел быть рядом с Анной и сыном.
С другой, не мог просто закрыть глаза на работу, которая была его смыслом столько лет. Анна это чувствовала. Иногда, когда он задерживался на работе и возвращался поздно ночью, она смотрела на него и думала, он снова уходит туда, где для нас нет места. Но однажды все изменилось. На одном из заседаний совета директоров разгорелся скандал. Партнеры Максима требовали, чтобы он дистанцировался от Анны. Один из них прямо сказал: «С таким прошлым у вашей спутницы и с этими скандалами вокруг, наши акции падают. Если вы не прекратите это, мы можем потерять миллионы». Максим впервые в жизни ударил кулаком по столу. «Миллионы не стоят моей семьи», — сказал он. Эти слова стали поворотным моментом. Вечером он пришел к Анне, взял ее за руки и сказал: «Я принял решение. Я готов отказаться от всего, если это разрушает нас». Анна смотрела на него широко раскрытыми глазами. «Но ты не можешь бросить то, что строил столько лет». «Могу», — твердо ответил он, — «я не позволю им диктовать мне, кого любить». В этот момент Анна впервые поверила, он действительно готов ради нее и Артема на все. Но вместе с этим пришел и страх. Она знала, что если он откажется от бизнеса, их жизнь изменится навсегда. Может быть, они будут жить скромнее, может, потеряют привычный комфорт. Но будет ли он потом счастлив рядом с ней, если лишится своей империи? Эти мысли не давали ей покоя. Тем временем Артем рос и начинал задавать все больше вопросов о своем прошлом. Он однажды спросил: «Мам, а почему вы с папой не были вместе раньше?» Анна замялась. Она не знала, как объяснить маленькому сердцу сложные обстоятельства взрослой жизни. Максим ответил за нее: «Потому что я был глуп. Я не понял сразу, кто действительно важен. Но теперь я знаю». Артем улыбнулся и, обняв их обоих, сказал: «Тогда давайте всегда будем вместе». Эти слова словно стали клятвой. Однако испытания не заканчивались. Семья Орловых не оставляла попыток вмешиваться в жизнь Артема. Его бабушка пыталась навещать его без предупреждения, дарила дорогие подарки, которые Анна прятала, чтобы ребенок не запутался. Однажды Артем вернулся из визита к бабушке расстроенным. Она сказала, что настоящая семья – это они, а ты просто чужая, тихо произнес он. Анна почувствовала, как сердце разрывается. Она прижала его к себе и прошептала: «Ты сам выбираешь, кто твоя семья. И я всегда буду рядом». Максим, узнав об этом, поехал к матери. Разговор был тяжелым. «Если ты не прекратишь давить на него», — сказал он твердо, — «я лишу тебя права видеться с внуком». Его мать впервые за долгое время замолчала. Она увидела, что сын настроен серьезно, и впервые задумалась, что ее власть над ним ослабевает. Анна наблюдала за всем этим и понимала, они с Максимом проходят испытание за испытанием. Но каждый раз, когда казалось, что все рушится, они находили силы в одном – в любви к Артему. В конце лета они втроем поехали за город. Это было их первое настоящее путешествие как семьи. Без камер, без репортеров, без чужих глаз. Они гуляли по лесу, собирали ягоды, купались в озере. Артем смеялся так звонко, что даже Анна забывала обо всех проблемах. Вечером они сидели у костра. Максим посмотрел на Анну и сказал: «Знаешь, я думал, что счастье – это миллионы на счетах, сделки, власть. Но оказалось, что счастье – это вот мы, здесь и сейчас». Анна улыбнулась сквозь слезы. Она понимала, впереди их ждет еще немало трудностей. Но теперь у нее было чувство, что они смогут справиться. И, глядя на Артема, который заснул у огня, она подумала: главное, он не один. У него есть мы, и это сильнее всего.